Всех приветствую, дорогие друзья, на канале Пайкмейкер. С вами, как всегда, я, Михаил. Продолжаем нашу рубрику в новой ветви истории персонажей. Сегодня я расскажу про Коннор. Компания Киберлайф для помощи полиции Детройда в расследовании дела о девиантах. Коннор выглядит как молодой мужчина в возрасте 20-30 лет. У него темно-каштановые волосы, карие глаза. Как и у всех андроидов, на его правом виске находится светодиодный круг, выражающий его состояние. Возле учебного ресторана Chicken Food Коннор объясняет, что его внешность и голос были разработаны специально для гармоничной интеграции с людьми. Этим объясняет его неприязненное выражение лица и четкая лаконичная дикция. Коннор по мере течения игры меняет свой костюм. Обычно он носит полуформальный серо-синий пиджак с двумя карманами, белую рубашку, черный галстук и с зажимом и темным джинсы, стянутый на поясе ремнем с металлической пряжкой. Пиджак выдает его принадлежность к андроидам. На нем виден голубой треугольник, символ Киберлайф. На левой стороне груди на правой стороне написано его модель, на рукавах есть голубые вставки, на спине слово Android. Треугольник и название модели. Его костюм значительно отличается от нарядов других андроидов, отражает функцию Коннора как переговорщика и детектива и выделяет его из общей массы роботов. Однако в главе перепутья Коннор меняет одежду, чтобы скрыть свою личность. Он надевает черную шапку и темную куртку. В главе битвы за Детройт он возвращается к первоначальному облику. Модернизированная модель РК-90, показанная в плохой концовке игры, выглядит примерно так же, как и Коннор, с той разницей, что у нового андроида серые глаза, преобладание белого цвета в костюме, отсутствие галстука, черную рубашку вместо белой, высокий воротник и немного другая прическа. Захват движения голоса персонажа в оригинале обеспечил Брайан Декарт. На русский язык голос дублировал Петр Ковришных. Бесплатные игры в нашем сообществе реально? У тебя не хватает денег, чтобы купить желаемую игру? Мы поможем. Присоединяйся к нашему сообществу, чтобы не пропускать раздачу грандиозных игр нашего века. Ссылочка в описании. В начале игры Коннор предоставляет видео обычной машины, что выполняет поставленную перед ним задачу, мало проявляет какие-либо эмоции, что соответствование девиантам, и откровенно признавая, что он не живой, его нельзя убить. Другими словами, он не страшился смерти. К концу игры, в концовке, где Коннор становится лидером движения девиантов вместо Маркуса, становится ясно, что некоторые сознания девиантности ему заранее ввели, чтобы он смог проникнуть в группу к остальным. Это объясняет программный сбой, что случилось у него при принятии определенных решений, его возможность стать девиантом даже без проявления каких-либо сильных эмоций, что было с остальными. Сначала личность Коннора сугубо нейтральная, тем не менее, уже в первом миссии Коннор может вести себя более человечно, проявляет ложную эмпатию, лгать девианту и пытается успокоить его. Так и более машинную, обвинять девианта, говорит правду и держаться отстранено, что подчеркивает слово Аманда об его предрасположенности к девиации. В ходе игры Коннор, вернее игрок, будет принимать решения, которые скажутся на его личности. Таким образом, игрок может самостоятельно выбрать, кем Коннор будет в сюжете, какое направление приобретет его личность. Его характер может стать холодным и безжалостным, и если игрок предпочитает сделать из Коннора настоящую машину охотника на девиантов, тогда Коннор будет выполнять свою миссию любой ценой, даже если это означает предательство или убийство близких людей, таких как Хэнк. Для того, чтобы развивать у Коннора подобный характер, нужно выбрать действие, понижающее программный сбой. Если игрок хочет развить в Конноре девиантность и сделать его помощником в оставшихся андроидов, то нужно выбирать действие, повышающее программный сбой. Тогда характер Коннора станет более открытым. Он будет давать волю эмоциям, чаще всего страху. Страх проявляется в разных ситуациях. Например, если он доберется до Саймона на крыше, и тот застрелится, а Коннор в тот момент будет подключен к его памяти.
то он почувствует, будто он сам умирает, и это вызовет страх. Или же, когда его в голове заложница выйдет на балкон, но тут же уйдет, так как станет бояться высоты, а также в голове мост при разговоре с Хэнком он может высказать свой страх перед смертью. Несмотря на выбор игрока, на Коннора влияет его вписанная программа. Все время, вне зависимости от выбранного игроком пути, Коннор будет пытаться приспособиться к окружающим людям. Реконструирование. Коннор может сканировать пространство и воссоздавать прошедшие события. Данная функция позволяет открыть новую строчку диалога или сюжетную линию. Чтобы просканировать пространство, необходимо искать подсказки в режиме детектива. Как только подсказка найдет, нужно зажать треугольник и клавиши L2 R2 для создания сцен. Данное умение характерно только для модели Коннора. Химический анализ. Коннор также может анализировать образцы крови перорально и прямо на месте. Эта операция может быть проведена с любым видом крови, будь то кровь андроида или человека. Возрождение. В случае смерти Коннора, Киберлайф может переместить его память в новое тело, чтобы избежать непредвиденных случаев. Коннор регулярно создает резервные копии своих данных, а также часто себя тестирует на возможные признаки девиации. После каждой смерти Коннора в саду Аманды появляется новое надгробие, а серийный номер модели андроида увеличивается на единицу. Коннор также способен напрямую перенести свое сознание в другое тело модели РК-800 посредством тактильного контакта, что можно увидеть в главе «Битва за Детройт». Приглашаю вас посетить Бусти. Вы увидите закадровые смешные нелепые моменты и узнать о планах канала. Коннор – прототип модели РК-800, созданный в компании Киберлайф. Он запрограммирован помогать детективам на местах преступления, оказывать помощь в расследовании. Также появляется переговорщиком, качество которого он проявляется в самой первой миссии и допросе. Модель Коннора впервые была протестирована в работе во время расследования дела о девиантах. Информация о первом использовании андроида в полиции в более крупных делах недоступна. Из трех главных героев Коннор единственный, у кого есть реальный выбор: либо стать девиантом, либо стать машиной, что делает его сюжетный путь действительно менее линейным, чем у Кэры или Маркуса. В трейлере с E3 2016 года Коннора озвучивал актер дубляжа Антон Эльдаров. Однако в самой игре Коннора говорит голосом Петра Коврижных. Антон же озвучивал андроида Карлоса Ортиса. Коннор любит делать трюки с монеткой «Американский четверка» 1994 года выпуска. В начале сцены в лифте он подбрасывает ее рукой. Известно, что таким образом Коннор отчаивает свои физические и когнитивные функции для сосредоточения своих навыков на предстоящем деле. Примечательно, что на монете написано слово «свобода». В одном из диалогов с Хэнком Коннор упоминает, что любит собак, тем не менее попав в дом Хэнка. Если игрок в голове в ожидании Хэнка изучит любые занятия на парке, то Коннор сможет поговорить с Хэнком о музыке, сказав, что в хэви метал много энергии. Являясь роботом, Коннор порой может не понять сарказма. В сцене первой встречи с Хэнком последний пошлет андроида куда подальше, а Коннор всерьез попытается узнать, куда именно. Однако позже в главах «Мост. Последний шанс», «Коннор» и «Битва за Детройт. Последнее задание Коннора», у Коннора будут ироничные варианты ответов. В главе встречи с Камски создателем андроидов LJ вызывает Коннора последняя надежда на спасение человечества.
Коннор может умирать чаще других персонажей. Он также единственный играбельный герой, способен возвращаться после смерти. Имеется около 40 различных способов убить его. В ходе одного прохождения его может убить около 8 раз. Если в ходе прохождения Коннор умирал везде, где это возможно, игрок получит трофей «Я вернулся», что является отсылкой к фразе Терминатора из одноименного фильма. Брайан Декарт, актер, обеспечивавший захват движения голоса Коннора, признался на одном из своих стримов на Twitch, что лишь делал вид, будто он играет с монеткой. На самом деле монетку добавили в стадии разработки игры. Однако кое-какие трюки с монеткой Брайан все-таки знает. Коннор — единственный протагонист, чей внешний вид не может быть изменен в игре. Маркус получает новый глаз с другим цветом радужки, а Кэр обрезает и красит волосы. Правда, Коннор может снять свой галстук, если воспользуется им в качестве жгута в первой главе игры. Если провалить все драки с Коннором в башне Киберлайфа, то никакой новой концовки игрок не получит. Коннор также сможет продолжить разговор с Хэнком. В главе «Напарники» Коннор утверждает, что согласно некому протоколу, если в деле получено полицеем замешанный Android Киберлайфа, то компания высылает специальную модель в помощь расследованию. Однако не подтвержденное существование такого протокола, прецедентов его задействования нигде и никем, кроме самого Коннора, не упоминается. В финале, где Коннор пробуждает андроида и выживает, то есть лично проводит их к Маркусу, в касцене на его пиджаке написан серийный номер 313. Даже если андроид этой модели был уничтожен в самом начале игры, очевидно, это является багом, потому что в следующей сцене в саду Дзен его серийный номер меняется на нужный. В зависимости от действия игрока он будет отличаться. В той же касцене по непонятным причинам галстук у него на шее сначала присутствует, а в следующем возле центра утилизации вдруг пропадает. У Коннора есть две 3D модели. Одна высокодетализированная, ее можно видеть в миссии заложница, более выраженные текстуры, более высокого качества и так далее. Во всех остальных заданиях используются менее детализированные модели. Скорее всего, это сделано в пользу оптимизации, хотя объем текстур к моделям примерно одинаковый. Версия из миссии заложница 26.43 мегабайта, основная версия 26.36 мегабайтов. И на этом история про Коннор подходит к концу. Всем спасибо за просмотр. Не забывайте выполнять действия, которые видите прямо сейчас на ваших экранах. А именно лайк, колокольчики и подписка на канал. С вами был Михаил с канала